Привет всем, друзья! Сегодня у нас в гараже Chevrolet Cruze. Заехала с такой проблемой. При движении по трассе из-под капота пошел свист. Такой, знаете, свист, как будто бы ремень проскальзывает. Ну и хозяин как бы утверждает, что возможно проскальзывает ремень. Визуальный осмотр произвел и обнаружил пока что на данный момент это порванная гофра. Здесь видно тоже она изолентой перемотана. То есть идет явный подсос воздуха после датчика расхода воздуха. Так, что дальше? Ну, это как бы так, просто визуальный осмотр, это не причина. Далее, сейчас будем, как всегда, снимать все буду на видео и показывать поэтапно. То есть, сперва сейчас заводим, чтобы вы понимали. Так, ну что, заведем машину, послушаем, какой звук издает. Вот и сразу же мы слышим звук. Звук очень похож на ремень генератора, либо ремень ГУРа. Вот, можем слышать. Слышите звук? Забегу вперед. Сейчас мы проделаем такое ощущение, как будто бы она идет больше не от ремня генератора, а вот больше с вот этой части откуда-то. Непонятно. Так, ну сейчас я думаю, мы можем попробовать скинуть ремни и услышим. Причина вот в этих крутящихся всех деталях, либо нет, ремень виноват, или дальше что. Либо есть еще вариант. Здесь вот под крышкой стоит обратный клапан. Правильно, как он, клапан рециркуляции отработанных газов. Вот, бывает такое, что рвется мембрана, но я не знаю, возможно, может быть, скорее всего, в этом причина. Чтобы это проверить, мы можем вот снять вот этот вот патрубок и проверить. Так, для того, чтобы его снять, смотрите, вот здесь вот есть такая металлическая защелка, ее поддеваем отверткой, вот так, и вытаскиваем. Вот она вышла. И теперь смотрим, что будет происходить. Если причина в клапане, то, по идее, свист должен прекратиться. Так. Ну вот, ребят, ни в каких ремнях и нет причины. Смотрите, вот я отсоединил. Снимаю одной рукой, как бы неудобно, но сейчас постараюсь вам показать. Закрыл пальцем на дроссельной заслонке штуцер, куда заходит этот клапан. Видите? И вот он ушел этот свист. Теперь смотрите, что я делаю, чтобы показать вам. Не знаю, одним кадром не получается это все снять, но постараюсь. Так. Смотрите, одеваю на место. Вот он, одел на место. И все, и свист у нас опять пошел. Слышите? То есть, скорее всего, проблема все-таки вот здесь. В этом клапане самом. Смотрите, сейчас я попробую. Все, вытащил. И все, писк прекратился. Проблема именно в клапане рециркуляции отработанных газов. Сейчас скрываем крышку и посмотрим наглядно, что же там случилось. Вот, ребят, снял крышку. Крепится она. Вот, раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7, 8, 9, 10 и в центре 11. 11. Вам понадобится вот такой вот ключ.
и 11 с внутренней звездочкой. Все, что дальше? Как говорил, клапан циркуляции отработанных газов, вот он находится. То есть по мануалам, по книгам здесь находится мембрана. Если мембрана рвется, то вот этот свист, то есть издается вот именно вот с вот этого клапана. По сути, больше дальше здесь клапанов никаких нет. Вот пробуем скрыть ее, сам вот этот клапан. То есть вот он держится, вот защелка, вот защелка. И вот здесь по кругу как бы тоже защелки. Еще вот здесь вот он сидит в пазу. Видно, не видно. Вот видите, паз, как бы он должен подниматься вверх. Ну то есть нам нужно защелок отщелкнуть вот это все дело. И он по идее должен пойти у нас вверх. Попробую, так вот уже отверткой попробовал предварительно. Вот здесь вот так вот подсунуть. Блин, ну они очень жесткие. Боюсь сломать. Попытаюсь как можно сильнее нагреть феном, паяльным феном. И попробовать отстегнуть. Ну вот, ребят, при нагреве феном она стала более податливая. Сейчас продемонстрирую. Ну то есть вот эту сторону я, смотрите. Вот она стала шевелиться уже. Так что, может у кого и так получится, но я не стал рисковать. Смотрите, вот она все уже шевелится, практически отстегивается сама. Так, продолжаем. Сейчас прогрею феном еще вот эту часть всю по кругу. И буду пытаться снять. Ребят, с большими усилиями ушел почти час, наверное. Но я не спешил и аккуратно очень получилось без повреждений вытащить вот этот клапан. Короче, его вот так вот он так вот стоит. Можете назад перемотать, кто не помнит. Вот эти защелки отщелкиваются без проблем. То есть сюда одну отвертку засовываете, сперва одну сторону вытаскиваете. И потом вот здесь вот так с этой стороны поддеваете. Второй отверткой вот здесь с этой защелки. Вот эти вот защелки, они идут под конус, под конусом немного. Вот видите, они скошены, как бы вот здесь сбоку посмотреть. И когда вы одну защелку отщелкнете, то есть она у вас получается вот здесь вот поднимется выше сюда на защелку. И уже будет как бы по пути наименьшего сопротивления подниматься наверх. После этого вторую защелку отщелкиваете и таким же образом отсюда отверточкой поддерживаете. И все, она отщелкивается легко. Дальше, вот это вот самое проблематичное вытащить отсюда. Помимо этого, вот здесь вот видно вот просветы маленькие. Сейчас я отверткой покажу. Вот они. Вот 1, 2, 3. И с этой стороны вот 4, 5, 6. 6 просветов. Вот это вот у нас, короче, получается защелки. Вот они. На камере плохо видно. Вот одна защелка, вторая защелка, третья. И вот они по кругу идут. Всего защелок 6 штук я насчитал. Так, дальше. Эти защелки я нагрел феном посильнее. Сильно очень греть нельзя, чтобы крышка пластиковая не повело ничего. Вот эти вот места нагреваю феном. Вот эти ушки нагрел феном. И вот эти вот защелки нагрел феном. Все равно она у вас не пойдет. Как вы ни пытаетесь, она не пойдет. Что нужно для этого? Взял вот такой вот крючок самодельный. Вот такие крючки, они, когда стойки покупаете на газовых стойках, они идут как упоры, чтобы стойка была всегда в сжатом состоянии. То есть, что нужно сделать? Вот этим крючком, вот здесь вот у него есть щель. Подцепляете сюда, потом берете плоскогубцы и вот таким вот образом потихоньку, не спеша, подтягивайте с одной стороны, потом с другой стороны. Так как это все дело здесь нагретое, поправляете отверточкой вот эти все зажимы, отстегиваете, все, вот он снялся. После чего теперь
Нам теперь нужно разобрать сам клапан. Вот здесь вот видно, вот по кругу опять идут такие же защелки. То есть нам нужно будет эти защелки сейчас все расстегнуть, и разберется клапан. Ребята, разобрал с горем пополам этот клапан. Короче, здесь такая же история, как и с тем. В общем, вот они, вот эти вот защелки по кругу. Можно посчитать их. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 также защелок. Вот они, вот в эти прорези вставляются. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 защелок. И вот, как говорил, вот здесь вот стоит мембрана и вот такая вот пружинка. Вот так. Вот это все вот таким макаром собрано. То есть вот это мы все разбираем. Из-за чего же, в чем причина вот этого свиста? Вот она, вот эта мембрана. И теперь смотрите. Так, на камеру. Блин, а где она? А вот же. Вот она, дырка. Смотрите, мембрана порвана. И вспомните в детстве, как вы играли на губной гармошке или на салофане. Когда вы начинаете дуть на салофан, и он начинает свистеть. Здесь такой же эффект происходит. То есть через дроссельную заслонку создается тяга, вакуум, то есть, и начинают сосать газы картерные. И в этот момент вот через вот эту вот порванную мембрану происходит, скорее всего, здесь такая вот как бы образуется щель, вибрация, и вот этот свист появляется. Чем больше обороты, тем сильнее свист. То есть какой выход из ситуации? Только замена, вот продается ремкомплектом вот такая резинка, либо замена целиком крышки, бэушной, либо новой. Вот. Вот такая вот одна из причин, именно Chevrolet Cruze. Кому помог, ставьте лайки, подписывайтесь. Как бы причина такая распространенная очень. И не всегда это может быть и ремень. Так что всегда пошагово начинайте с малого. И уже потом к большему.